3 октября, Сочи. Находимся в поселке Уч-Дере, в чайном домике. Такой вот великолепный отсюда вид на море, на Дагомыс, на центр Сочи. В другую сторону великолепный вид на горы. И такая вот здесь обстановка в русском стиле. Такой вот сейчас у нас будет чаепитие. Самовар здесь настоящий, дымится. Температура воздуха сейчас в районе плюс 25 градусов. Температура воды в море в районе плюс 22 градусов.